В эфире информационно-аналитическая программа Хроники Байро с сегодняшнего дня мы решили бороться с холодом и морозом. В знак протеста в клубе зимний клуб на театральный перформанс, пропитанный испанской чувственностью и страстью. Лучшее шоу мира Матине. Ну что, вы готовы? Мы начинаем. Отношение к перформансам, да, необычным, они необходимы в современной культуре клубной Конечно, необходимы. Народу надоело одно и то же, поэтому они и в клубы сегодня не ходят, потому что им там скучно становится и грустно. Но, к сожалению, перформансы качественные стоят достаточно дорого. вообще-то разбавлять, конечно, жизнь, извиняюсь. Будничную очень полезно. Потому что когда вот с утра до вечера ты сидишь в офисе, мы приходим сюда, мы отдыхаем. Тем более с таким шоу я считаю, что это бомба. Мое личное мнение, это бомба. Нам, во-первых, этот проект интересен тем, что многие люди не знают о, о нас, mm -hmm. и не знают о нашей продукции, и не знают о том, что мы можем им помочь. Mm -hmm. Реально в проблемах сейчас Одессы, по берегу укреплению, по ползневым склонам. Проект Матине, в принципе, никогда не был на Украине и, и в Восточной Европе, но исключая Москву. Что лично вы ждете от этого проекта? Ну, судя по рекламе, то есть я понимаю, что... Это достойный проект, как бы и достойно будет. Жду чего-то такого необычного, да, эксцентричного, может быть, эм, конечно, красивого одновременно, да? Очень хочется, как бы, много наслышно, очень хочется увидеть это в, ре в реальности. В Украине это первая вечеринка. Да. Как она именно впишется в наш менталитет, в наши, скажем так, условия. Прекрасный клуб. Посмотрим, как будет происходить выступление Что и а вот уверена, что все будет хорошо, она узнавала уже, видимо, да. И сегодня вы поддержали такую э, масштабную клубную революцию в клубном мире, да? Почему? И как случилось так? А, случилось совершенно случайно. Мы много слышали о шоу Матини, и наш очень близкий друг познакомился с прекраснейшим шоу-гумен Владой. И мы согласились за счет того, что все равно это как бы успешное заведение, успешные мероприятия и суперклуб. пару минут на сцене клуба «Зимний» произойдет эволюция, революция. Матине разожжет пожар в сердцах и на танцполе. Вы увидите это первыми. Что для вас самое главное в общении? Это люди, настроение, музыка? Э -э, Но ну, ни одно общение нереально без людей. Это понятно. То есть это будет как бы... Ты общаешься сам с собой. Это не интересно. Поэтому э, мы любим общаться с людьми и без музыки, ну как, ну как, извиняюсь, общаться без музыки мне интересно да. Лучше всего это хорошая кухня, угу. она всегда притягивает людей. Ну а музыка и, музыка и шоу это всегда э, собирала круг единомышленников, которые потом находят между собой общий язык. Ну для меня лично это хорошая компания, да, самое главное. То есть тогда будет и вкусная еда, и музыка будет хорошая, как бы главное общение, чтобы Человек, люди были окружающие, теплые, жизнерадостные. Да? Знаете, самое главное, это прекрасная компания. Немножко алкоголя там, ну что-то там такое должно быть, конечно, дабы все раскрепостились. Все остальное это все зависит именно от людей. Если они раскрепощены, если они настроены на позитив, все должно быть прекрасно, так оно всегда и происходит. Хорошая музыка, хорошее место и все. И увидеть своих знакомых, друзей. Если я даже я не знаю людей, я могу с ними познакомиться запросто. Мне это ничего не стоит. Ваши личные планы на сегодняшнюю ночь? Отдыхать, расслабляться, общаться, знакомиться и делиться своими планами. Мы очень много у нас проектов. Мы пришли со своими партнерами, одними, вторыми, и получается, как-то мы больше общаемся уже даже не о бизнесе. Мы отдыхаем, мы ждем, вот предвкушаем шоу, и на самом деле мы хотим отдохнуть. Это интересный вопрос. Насколько вы круто отрываетесь в этом вопросе? Ну, очень круто, можно так сказать. После это еще продолжение следует, как бы банкета. Это, ну, я думаю, что дай бог, чтобы следующим вечером это закончилось. Ну, матине нас сегодня всех зажгет, я уверен, мы все получим. Я не сомневаюсь. Да, я не сомневаюсь. Сегодняшнюю ночь, о, это секрет пока, я пока сама не знаю, где у меня Но зимний это раз, как обычно заканчивается тусовка? Как обычно. Обычно заканчивается под утро тусовка, да? Угу. Да все уже расходятся. Вот, но зимний как всегда, зимний мы не изменяем. Либо да. либо поедем дальше. Поедем потусим, посмотрим, что еще. Были вчера в Палазиуме. Было довольно-таки прекрасно. Может быть, туда заглянем. Эм... Скаж... сколько заканчивается ваше ночное? Восемь на 8 утра. Где-то так всегда, да, но не знаем, узнаем сейчас у друзей, есть ли тут какие-то клубы для автопатии или же действительно стихом пати. это будет самым актуальным для нас сегодня. Возникает рождение новой истории, это перформансы. Как ты думаешь, они необходимы? Мне кажется, что так и должно быть. Не может быть диджей один, должно что-то происходить вокруг него, должно быть какое-то событие. И сегодня они показали очень хороший уровень, действительно происходило событие. И когда играют диджей, хочется смотреть, повторять движение. Вот сегодня было так. পরত্যাশা পড়ত রকম রপ্ত С радостью заявляю вам, что с сегодняшнего дня начала появляться музыка не только для ног, но и для головы. В этом мы смогли убедиться на грандиозной вечеринке Матине в ночном клубе зимний. Следите за моими хрониками, увидимся.